Всем привет. Ну здорово, лузер. Ну, короче, ты здесь спишь. Понял? Ребята, у вас есть какие-нибудь предложения? Короче, вообще отвечаю. Давай ты первый. Снимаем общим. Ой, все, короче. Ой, да все, у меня отвечай, хорошо. Ты что надела? А ну убирай быстро. Хватит! Кирилл, спасибо, что помог. Я тебе очень благодарна. Рад помочь. Ребят, итак, внимание, ваше задание. Вам нужно назвать как можно больше советских фильмов. Я знаю несколько советских фильмов. Я вас слушаю. Операция «Джентльмены удачи», «Крепкий поляна Плющихи», «Не может быть», Ого. операция «Кавказская пленница виновного приключения Шурика», «Вождь краснокожий», Отлично. «Самогонщики», «Первый обоз огня», «Вышенька», «Вокзал на двоих». Добро пожаловать в постоянный вход в русскую еще. Здорово, молодцы, ребята! Я вас поздравляю, вы набрали максимальное количество баллов. Что делаешь? Айдайте, помогайте мне. Давайте вместе Кириллу все испортим, а? Мы не будем тебе помогать. Кирилл хороший парень. Капец, вы друзья, блин. Какой фильм? Я тоже. Ребят, привет. У меня сегодня день рождения, я вам угощение принес. Нужно наше угощение. Пошлите, ребят. Друзья, если честно, мы с Ильей поступили не очень красиво. Надо будет ему устроить сюрприз. Илья, ты можешь сделать минутку? Давай. Илья, вот мы пришли, у меня для тебя сюрприз. Открывай дверь.